eternal, вечный, yet но всегда ever new. новый. His advent Его приход and His и Его proximity, близость, His mystical Его leelas мистические игры and His songs, и Его песни, every mischief and miracle, все шалости и чудеса message memorable, — это незабываемое послание. every pain and travail, Каждая боль a и precept страдание enacted. — исполненная заповедь. As the bud blossomed Бутон, to что reveal расцвел 1000 1,000 лепестков. petals, it can only be said Воистину, аромат that the тех первых лет fragrance of был the first уникален. few years was unique. У Шиша Махараджу были очень амбициозные намерения по поводу младшего брата. Он сказал: «Ты должен стать высокопоставленным чиновником в правительстве». Представьте, если бы это случилось, что бы было со всеми нами? Итак, Шиша Махараджу говорит, что лучше всего поместить мальчика снова в школу. Я забираю его обратно в Ураваконду. Как мы уже сказали, это случилось 23 мая и в последующие дни. Это был июнь-июль, время года, когда начинается учебный год. Поэтому он сказал, что забирает его. Я собираюсь отправить его в школу в Ураваконде. После этого он придет в норму. Итак, с вами вернулся, поступил в школу в Ураваконде, но по-прежнему все складывалось непросто. С вами был в порядке, но продолжал свои баджаны. Он начал проводить баджаны по четвергам, и они были похожи на богослужения. В тот период, когда с вами находился в Ураваконде, он сдружился с 2 учениками школы, особенно с одним из них, мальчиком примерно того же возраста по имени Нарсимхадас, и его сестрой Субаратнамой. Нарасимхадас и Субаратнама — это дети Анджанейлу и Бхагьялакшми, акцизного инспектора, который жил в Ураваконде. Пару месяцев назад мы поняли, что Нарасимхадас Гару все еще жив. Команда Телугу Радио Саи поехали и взяли у него интервью. Очень интересные воспоминания. Он говорит, что очень легко с вами стал одним из членов дома Анджанейлу. Мать и отец очень полюбили Сатьям. Это вполне понятно. Надо сказать, что Анджанейлу в то время уже был преданным Ширди Бабы. Он уже поклонялся Ширди Бабе. У него было изображение Ширди. Итак, с вами приходил и тоже присоединялся к нему в поклонении Ширди Бабе. Он пел баджаны, и постепенно баджаны по четвергам стали обычным явлением в доме Анджанейлу. С вами приходил утром. После того, как он покидал свой дом, дом Шиша Махараджу, он направлялся прямо к дому Анджанейлу. Иногда завтракал у них по просьбе Анджанейлу и его жены. После этого с вами шел вместе с Субаратнамой и Нарсимхадасом в школу. Итак, в течение тех нескольких месяцев, когда с вами жил в Ураваконде, каждый день эти 2 маленьких детей, Нарсимхадас и Субаратнама, ходили в школу со с вами. После занятий они встречались снова и вместе шли в их дом. С вами проводил там некоторое время. И хозяин дома очень полюбил с вами. Он относился к нему как к сыну, и с вами тоже называл их Амма и Нана, так же, как своих мать и отца. И поскольку он был инспектором, много раз ему приходилось отлучаться по работе. И он спрашивал детей: «Чего вы хотите?» И они просили привезти конфет, одежды или игрушек. Однажды он спросил с вами. Он сказал: «Сатьям, что я могу привезти для тебя?» И с вами ответил: «Привези мне статую Ширди Бабы». Этот человек был удивлен. Он поклонялся Ширди Бабе, но никогда не видел статуи Ширди Бабы. Поэтому он спросил: «Я никогда не видел ничего подобного. Где мне взять ее?» Сатьям успокоил его: «Не волнуйся, ты можешь пойти на ярмарку, и там найдешь статую». И вот он пошел, нашел статую, это именно ее вы сейчас видите. Когда мы говорили со Шри Нарасимхадас Гару, он сказал, что удивительно, что это обычная статуя, возможно, она сделана из терракоты или подобного материала, но по сей день она принадлежит этой семье и передана его сыну. В школе Ураваконды с вами также стал известным поэтом. Он писал пьесы. Многие из них были очень популярны. Одна из них — пьеса под названием «Париджата Апахарана».
Это знаменитая история о том, как Кришна получил цветок париджата и подарил Рукмини. Сатьябхама стала очень ревновать и попросила целое дерево. С вами был автором, с вами был режиссером, с вами играл роли. Именно в этой драме, как мы все знаем, герой на самом деле Кришна. Но вместо того, чтобы взять роль Кришны, с вами выбирает роль Сатьябхамы и отдает роль Кришны Нарасимхадасу. Много лет спустя, когда он вспоминает этот конкретный выбор актеров, он говорит, что есть одна сцена, где Сатьябхама пинает Кришну. Так как с вами был Сатьябхамой, а он был Кришной, у него была божественная возможность получить удар от с вами. И много лет спустя он пишет статью о том, как ему повезло, что сам Господь пнул его. Париджата Апахаранам не единственная драма, которую написал с вами. Было много других, написанных с вами, и самая известная из них называется Чеппинатла Учестера. Когда с вами перевели в школу Ураваконды, он уже был героем. Все слышали о нем. Только представьте, что успел сделать этот мальчик к своим годам. В первый день, когда он пришел, все перешептывались в коридорах. Но это было только первое время, потому что Сатьям был таким веселым, любящим и таким добрым. Вскоре он стал другом каждому. Все обожали его. И, как сказал Прем, каждый четверг у Сатьям не было занятий во второй половине дня, потому что считалось, что каждый четверг он одержим Ширди Бабой. На самом деле школа также закрывалась, потому что он шел и садился на постамент для Господа, а учителя и ученики приходили и сидели в качестве преданных. Формировались линии, и все происходило наподобие интервью. Так с вами стал героем в школе. Он был старостой в классе. Это очень редкая фотография. Возможно, это самая первая фотография молодого с вами. Это место, где с вами возглавлял молитву. Здание на другой стороне — школа, где с вами вел молитву, исполняя Ахарахатаву. Эта молитва до сих пор висит там, в классе с вами. Классная комната с вами была превращена в местную мини-святыню. И сегодня это комната для персонала. Они не проводят никаких классов там. На другой стороне комнаты для персонала располагаются книги. Один преданный изготовил этот алтарь и все обустроил, потому что он хотел, чтобы это место было сохранено. Я начал говорить о драме Чеппинатла Учестера. Я не буду останавливаться на ней подробно. Это очень известная пьеса, в которой с вами сказал, что нужно развивать единство мысли, слова и дела. Вы говорите что-то, но делаете другое. В этом нет смысла, потому что главное свойство или природа великого человека заключается в том, что его мысли, слова и дела в гармонии. Единство мысли, слова и дела. Одного из учителей с вами звали Манчираджу Таммираджу. Манчираджу Таммираджу, возможно, один из первых преданных с вами, потому что он всегда смотрел на с вами как на Бога. И он всегда поклонялся с вами. На самом деле он написал первую Сатчаритру с вами.
несмотря на то, что он был еще мальчиком. Свами не говорил ему «Я Бог», и все же этот учитель полностью посвятил себя ему. Он начал писать Свами Шаттакамы, начал писать истории о Свами. Были учителя, которые начали называть детей в честь Сатьям. Это началось в то время. Одно из самых ранних происшествий того времени очень схоже с тем, что произошло в жизни Ширди Бабы. Один мусульманин потерял свою кобылу, и он попросил совета у Свами. Свами указал, что кобыла недалеко, за холмами, указав точное местоположение. Это стало обычной практикой. Когда люди теряли вещи, они приходили и просили Свами. А Свами отвечал: «Посмотрите там-то», или указывал, кто забрал потерянный предмет. Один из учителей в школе Ураваконда подошел к Свами и сказал: «Сатьям, я потерял очень дорогую ручку». И маленький Сатьям тут же ответил: «Эту ручку забрал ваш слуга». И учитель абсолютно не принял это, сказав, что этот человек служит мне на протяжении стольких десятилетий. Я доверяю ему, и не может быть, чтобы он что-то украл у меня. Если окажется, что это неправда, тогда этот учитель окажется в очень неудобной ситуации. Поэтому он рассказал это Сатьям. И Сатьям предложил решение. Много лет спустя в одной из бесед со студентами Свами говорил: «Бхакти-йога, карма-йога, джняна-йога прекрасны, но есть одна особая йога, которую вам нужно выучить». Свами сказал, что есть такая йога, в которой вы должны говорить мягко. Вы не всегда сможете угождать людям, но вы должны говорить с любовью. Итак, Свами сказал, что эту йогу нужно изучить всем нам. Именно этому Свами учил в этой ситуации. Свами предложил этому учителю следующее. Хорошо, не спрашивай своего слугу напрямую, но напиши письмо, как я тебе скажу. Итак, Свами продиктовал письмо, в котором этот человек пишет от имени слуги своему сыну, который учится в Анантапуре. Итак, в письме говорится, что «надеюсь, у тебя все хорошо», «надеюсь, ты учишься хорошо» и тому подобное. А также упоминание. Ты бережешь подарок, который я дал тебе? Пожалуйста, будь очень осторожен. Это очень дорогой подарок. Итак, эти строки написаны, и письмо отправлено сыну этого слуги, который учится в Анантапуре. Юноша получает письмо. Он знает, что его отец неграмотен. Он не может писать письма, он всегда диктует кому-то, кто пишет их, а затем отправляет. Поэтому через 3-4 дня приходит ответ. «Да, отец, я пользуюсь ручкой, которую ты дал, очень осторожно. Я понимаю, что это очень ценная ручка. Я хорошо о ней забочусь». Вот как Свами не только помог ему найти ручку, но и научил его, как использовать эту йогу в действии. Хотя большинство учителей любили Свами, был один учитель по имени Хетчес Венкатрамана. Он был признан в своей области и даже получил президентскую награду, став лучшим учителем естественных наук. И поэтому он гордился этой наукой, полагая, что она против духовности. Если вы человек науки, как вы можете верить в Бога? В один четверг он присоединился к преданным Свами и сказал: «Докажи мне, что ты Бог». Свами ответил: «Что ты хочешь, чтобы я сделал?» У него был орех какао, из которого обычно делают шоколад. И он сказал: «Я разломаю этот орех, а ты скажи, на сколько частей он распадется». Свами сказал, он разломится на 5 частей. Он раскрошил его, орех распался на 5 частей, учитель сказал: «Счастливчик», и ушел. Через некоторое время так случилось, что этот Венкатрамана очень сильно заболел. У него была сильнейшая боль в животе, высокая температура, и, казалось, ничего не помогало. Тут вмешалась его жена. Свами часто говорит, что женщины гораздо более преданы, чем мужчины. Однажды в Трае он сказал то же самое о даме, которая рисовала ранголи на земле. Он сказал: «Я не разговаривал с ней очень давно. Мне не нужно говорить с ней, я знаю, что она придет. Но если я не буду говорить с вами, вы оставите меня и уйдете, потому я должен говорить с вами постоянно». Это большая честь и привилегия, когда мы физически зависим от Свами. Но еще большая честь и большая привилегия, если мы можем вести нашу жизнь таким образом, что Свами зависит от нас. Так было и в том случае. Жена сказала: «Иди, это Бог». И она пошла к Свами. Она присоединилась к преданным в один четверг. И когда она пришла, прежде чем она заговорила, Свами сказал: «Я знаю, почему ты пришла». Он материализовал Вибхути и сказал: «Да, это своему мужу, с ним все будет хорошо». После этого он пришел в норму, а затем стал верным преданным Свами. Мы говорили об Абдул-Кадире.
Абдул-Кадир был ведущим учеником, который держал с вами, когда у него были приступы. Это было время, когда Индия готовилась свергнуть иностранное правление. Поэтому он хотел спросить с вами, я хочу присоединиться к этому движению. Мы получим независимость, верно? С вами сказал ему, что 15 августа 1947 года Индия получит Пурна Сварадж. Только после того, как Индия фактически получила Пурна Сварадж 15 августа 1947 года, Абдул-Кадир рассказал этот случай. Таких ситуаций много. Еще одна история приходит на ум. Это произошло немного позже, в дни Пата Мандирам в январе 50-го года. Одна из сестер с вами, младшая, она была беременна, и сроки уже подходили. Если я правильно помню, это было 14 января. Были некоторые осложнения. С вами был в Пата Мандирам, и все волновались, что же делать, поблизости не было врача. С вами сказал, я приду. И они задавались вопросом, как можно позволить мужчине войти в родильное отделение. Одной ногой с вами ступает в комнату, прикрывает дверь и обещает, что все будет хорошо. Рождается девочка. И с вами говорит, я дам ей имя. Они спрашивают, что это за имя, и с вами говорит, назовите ее Самраджья Лакшми. В 1950 году Индия была независимой. С вами сказал, нет, Самраджья Лакшми. Они переспрашивают еще раз, и поскольку с вами настаивает, они называют ее Самраджья Лакшми. Индия становится Самраджьей. Индия становится республикой 26 января 1950 года. Много лет спустя я помню, как однажды в Трай с вами вышел и рассказал собравшимся, что этим утром у одного преданного, который живет в Дели, был сердечный приступ. Все были очень удивлены, поэтому с вами сказал, не волнуйтесь, я взял это на себя. Я плохо себя чувствовал утром, но теперь я в порядке. Так что я взял это на себя, теперь он в порядке. Поэтому сразу после даршана эти люди идут и звонят тому преданному. Они спрашивают, ты в порядке? С вами нам сегодня сказал. С вами сказал, что у тебя сердечный приступ. Этот человек понятия не имел. Он ответил, я в абсолютном порядке. Никакого дискомфорта не было, не говоря о приступе или боли. Итак, днем они возвращаются к с вами и говорят, с вами мы позвонили ему и расспросили его. И ответ с вами был следующим. Он сказал, если я решил взять это на себя, вы думаете, что я оставлю ему побочные эффекты? Множество раз с вами делал столько для каждого из нас, сидящих здесь, но с вами очень редко показывал, рассказывал, сообщал нам, что он совершил нечто особенное. Вы знаете, мы говорим о школьных днях с вами, днях в Ураваконде, в Букапатнам. Понятно, что многие из этих детей, которые были одноклассниками с вами, те дети, которые, как Аравинд говорил, читали с вами героем в школе, позже возвращались навестить с вами, уже после того, как с вами заявил о себе, когда был построен мандир в Прашанти-Нилаям. Одним из них был мусульманский мальчик, который учился в Ураваконде. Его звали Миран Мойнуддин. Однажды, когда он приехал, он подумал, возможно, с вами не узнает меня, потому что он стал теперь Сати Сай Бабой, верно? Он довольно известен не только в Путапарте, не только в Анантапуре. Люди из Бангалора, Дели и Ченнай, они все приезжают. По приезду он присоединяется к группе преданных. Они сидят вместе. Выходит с вами и называет его по имени. И одного этого достаточно. Он понимает, что с вами узнал его безошибочно. Потому что в те дни в Ураваконде, когда с вами проводил баджаны по четвергам, многие из его одноклассников приходили. Они также принимали участие в баджанах, потому что с вами каждое мгновение непредсказуемо. Именно поэтому дети приходили. Никто заранее не знал, когда с вами что-то материализует, когда с вами будет что-то раздавать. Когда шли баджаны, невозможно было обойтись без просада. Поэтому после баджанов кто-то из преданных раздавал просад, чаще всего в доме Анджанейлу. Некоторых детей предупреждали, что если кто-нибудь увидит их с этим сатьям, их ждет взбучка. Поэтому все дети были очень напуганы. Миран Мойнуддин, о котором говорил Прем, был назначен на должность сторожа. И когда кто-то подходил, он предупреждал, чтобы все могли разойтись. Всякий раз, когда он успешно выполнял свои обязанности сторожа, с вами лично проверял, чтобы ему доставалась двойная доза просада, приготовленного в доме Анджанейлу. Когда Мойнуддин приехал, он думал, вспомнит ли меня с вами. Когда с вами вышел на даршан, он подошел к Мойнуддину, посмотрел на него и сказал,
«Привет, Прасадам Бхакта, ты пришел!» Одной этой фразой он восстановил прежнюю связь. Сколько из нас испытывали это? Когда с вами одним взглядом, одним словом, одной улыбкой, одним жестом разжигал в нас глубокую любовь. И мы начинали чувствовать, что с вами воплотился аватаром только ради меня. Когда мы начинали в первый день, мы упомянули небольшое стихотворение, в котором с вами говорит: «Я пришел, чтобы отметить тех, кто принадлежит мне, тех, кто всегда были моими, тех, кто мои сейчас, и тех, кто всегда будут моими». Много лет спустя один из студентов, он уже закончил учебу, но решил остаться здесь. По какой-то причине с вами сказал ему, что это не место для него. Ты должен вернуться и жить со своими родителями. Итак, этот мальчик изо всех сил старался остаться, а с вами изо всех сил старался удалить его. С вами озвучивал ему всевозможные угрозы. С вами приглашал его на интервью и мягко говорил ему. Он не слышал. С вами говорил ему очень грубо. Он не слышал. С вами сказал: «Ты больше не будешь сидеть с мальчиками, садись с преданными». Он не слышал. Ему было сказано: «Ты должен поехать домой». Он поехал и вернулся в тот же вечер. Итак, с вами не знал, что делать с этим мальчиком. Однажды с вами подошел к нему, когда он сидел на Даршине. Он посмотрел на него и сказал: «Послушай, если ты не поедешь домой сегодня, это Джанмантара Бандхан, та связь, которая есть у меня с тобой на протяжении всех жизней, я разорву ее сегодня, если ты не поедешь домой сегодня же». Мальчики вокруг были в шоке. Что с вами такое говорит? Это величайшая угроза, которую можно только услышать от с вами. Но этот мальчик начинает смеяться во весь голос, в лицо с вами. И с вами приходит в ярость. Он говорит: «Я сказал тебе то, что любой преданный побоялся бы услышать, а ты смеешься надо мной». Этот студент ответил: «С вами, по крайней мере, в твоих словах я слышу, что у нас есть Джанмантара Бандхан. Столь многие из нас не знают этого». И с вами был так рад такому ответу, что позвал его на интервью. Когда мы говорим обо всех этих людях, которые приезжали к с вами, и он узнавал их, узнавал многих своих одноклассников и учителей, которые приезжали позже, потому что с вами был здесь только для этого. Он сказал: «Я пришел, чтобы признать тех, кто принадлежит мне. Из всего человечества и целого моря людей я пришел, чтобы выбрать тех, кто принадлежит мне». Если почитать Сатьям Шивам Сундарам, часть 1, 2 и 3, можно заметить, что одно явление постоянно повторяется, когда с вами совершают внетелесные путешествия, когда с вами выходит из своего тела, чтобы помочь какому-то преданному. Вероятно, первое записанное внетелесное путешествие случилось в Ураваконде. Вы знаете, это было время Дасары, октябрь. Сушилам Магару, невестка с вами, забрала двоих своих детей и вернулась в Камалапурам, к своей матери, на каникулы. В один прекрасный день Сатьям и его брат Шашамараджу сидели и обедали. Было около 11 часов утра. Они получили телеграмму, в которой говорится: «Ребенок, очень серьезно, немедленно приезжай с Сатьям». Это была телеграмма от его жены. С вами в тот момент принимал пищу. И вдруг он упал в обморок. А затем, через несколько минут, вернулся и сказал: «Надо выезжать, но когда мы доберемся туда, с ребенком уже все будет в порядке». И они отправляются, едут в Камалапурам. Когда они добираются туда, они видят, что, как я сказал с вами, с ребенком все уже в порядке. Когда они приехали, ребенок уже играл в дверях. Поэтому, когда они спросили Сушилам Магару: «Что случилось? Ты сказала, что с ребенком что-то серьезное, но кажется, с ним все в порядке». Тогда она отвечает, что около 11 часов после того, как мы послали вам телеграмму, пришел садху. Мы спросили его: «Откуда ты?» Он, должно быть, сошел с того поезда, который идет из Бомбея в Ченнай, потому что это единственный поезд, который проходит через Камалапурам в то время. И он сказал: «Я еду из Ширди». Это был садху, и он дал випхути или уди, священный пепел. Его дали ребенку, и тот пришел в норму. Тогда Шашамараджу понял, что 11 часов это было как раз в то время, когда Сатьям фактически упал в обморок. Так что, вероятно, это было первое внетелесное путешествие с вами, которое было записано, и это произошло также в Ураваконде.